А давайте посмотрим, как выглядит процесс ремонта изнутри. Клиентка принесла нам Samsung A23 на замену дисплея. При приемке устройства мастер всегда предложит разные варианты запчастей, как аналоговые, так и оригинальные, чтобы подобрать оптимальную стоимость ремонта. Ведь гарантия как на аналоги, так и на оригинал у нас одинаковая. После этого клиент может выпить чашечку кофе. Как только к нам поступает заявка на ремонт, мы тут же покупаем запчасти выбранного качества. А мастер уже подготавливает устройство к замене дисплея. После того, как новый дисплей приехал и мы его поставили, мастер обязательно проверяет его на работоспособность перед тем, как отдать клиенту. Ваше устройство уже готово, а вы еще даже не успели допить свою чашечку кофе. Оплату за готовое устройство мы принимаем только после того, как клиент его проверит. А также мы обязательно даем гарантию на все виды работ.